Для любых рецептов, лечебных или кулинарных, лучше всего подходят бананы с темными точками на кожуре или с темной кожурой. В них самое максимальное содержание полезных веществ и природной сладости. Бананы богаты калием, магнием и природными сахарами, поэтому предлагаю домашний эликсир от кашля. Это один из самых популярных народных рецептов, который часто используется для смягчения горла. Для этого нам понадобится 1 спелый банан, 1 столовая ложка меда, если нет аллергии, и 100-150 мл теплой воды или растительного молока. Разотрите банан вилкой в однородную кашицу. Залейте теплой водой и хорошо перемешайте. Когда смесь немного остынет, добавьте мед. Пить лечебный напиток нужно теплым, небольшими порциями в течение дня. Банановый напиток – это популярное народное средство, которое часто используют для смягчения горла и облегчения кашля. Основная ценность такого напитка заключается в сочетании обволакивающих свойств банана и питательных микроэлементов. Мякоть банана имеет кремообразную текстуру, которая обволакивает стенки горла, уменьшая першение и успокаивая сухой, лающий кашель. Напиток легко усваивается и дает силы организму, когда из-за болезни пропадает аппетит. Обычно банановую смесь готовят на основе воды или растительного молока, например, овсяного или миндального, чтобы избежать излишнего слизеобразования, которое иногда приписывают коровьему молоку. Также вы можете использовать добавки, например, куркуму или имбирь. Щепотка куркумы добавит напитку противовоспалительный эффект, а небольшое количество сока имбиря поможет при вязкой мокроте. Напиток должен быть приятно теплым, но не обжигающим, чтобы не травмировать и без того раздраженное горло. Готовьте порцию непосредственно перед употреблением, так как банановая масса быстро окисляется и темнеет. Для приготовления одной порции вам понадобится 1 банан и стакан молока.